некрасиво. Как мне повезло вырасти здесь. Ничего достойного моего внимания. Кто здесь может оценить мою красоту и позаботиться обо мне? Я с вами говорю, слышите? Со мной? Ну да, с вами. Подойдите поближе, чтобы я могла вас увидеть и сломать свой тонкий стебелек. Так мне лучше видите? Да, но теперь я вас не слышу. Что же вы молчите? Вы прекрасны. Я знаю. Поэтому вам придется позаботиться обо мне. Что я буду для вас делать? Напоить меня водой для начала. Здесь мало влаги. А мои лепестки так нежны. Интересного. Мы улетаем.